Господи Иисусе Христе, Сыне Божий. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. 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 А вы чули про эту историю, которую люди рассказывают в вёсце Одринки, что недалеко вёски Одринки, на таком острове Кудак, колись был, была пустельня, до которой пришли сукровские монахи. И в 1518 году князю Ивану Михайловичу Вишневецкому было явление иконы преподобного Антония Киево-Печерского, и который заблудил в этих болотах, просил Бога, чтобы Господь показал ему выход с этих болотов. И вот явилась ему икона преподобного Антония, которая показала, это был знак от Бога, что надо вот этой дорогой пойти. И он выехал своей свитой, совсем выехал, и сказал, чтобы на этом месте побудовать, конечно, часовню в честь преподобного Антония Киево-Печерского. Я мушу взять свой паспорт, przepraszam, ночи. И моя торба. Proszę bardzo. Marcin jest tu. Piotr. Widzę bardzo. Co? Życzę błogosławieństwa Bożego na popołudnie. Ну, красивая панорама. Вот там, когда мы посмотрим, вот в эту сторону, верхняя часть Лавры, очень красиво выглядит. Златоглавый Киев. Это славный Успенский собор. В Почерике говорится о том, что Печерский монастырь является первоверховным монастырем, потому как очень велико его значение для православия и для монашества в земле русской. Вот в 11-13 столетии Лавра
явилась кузницей кадров для всей Русской Православной Церкви. И многие из числа братьев высвечивались в епископы. Сколько метров мы опускаемся вниз? 15 метров. Сколько? 15? Да. В дальних пещерах 48 мощей, мертвечивые главы. Преподобный отче наш Павле, моли Бога о нас. Послушливый. Это самое трудное послушание, быть послушным. Пастырю нашим учителю, радуйся вере Христовой, усердный насадителю и богослужению искоренителю, радуйся Прохоре, чудотворче всеблаженный, хлебе сущно от бели и соли от пепла, владом тающие люди препитавы, радуйся Иоанне, постом и изреченным просиявы, радуйся Феодоре и Василию, во времени жизни взаимной любви Христовой союза себе связавшей, радуйтесь от корыстолюбивого князя Всеслава, крепко пострадавший. Радуйтесь, як и поблаженной кончине вашей, во единой расе дружелюбной. Так вот выглядит келья, в которых молились и подвязались наши преподобные. Как можно сравнить наши кельи с их кельями? Это нереально. Место захоронения преподобного Антония. Его же молитвы, Господи, помилуй, благослови нас, укрепи. Преподобный Антоний в 1051 году принес сюда со святой горы Афон образ жития иноческого и основал этот древний монастырь. И преподобный Антоний является начальником и покровителем всех русских монахов. Это символический гроб преподобного Феодосия игумена Печерского. Преподобный Феодосий является небесным покровителем нашего скитавчих, преподобных и богоносных отец наш Антония и Феодосия, что в Одренках увез Одренки о воеводстве под Ляском. Также оттуда мы приехали, дабы здесь пропасть к преподобным, помолиться, попросить их благословения на дальнейшую нашу жизнь духовную, на развитие нашего скита. Я молитвенно желаю вам покровительство преподобного Феодосия, и как он основал этот славный монастырь, так он пусть поможет в основании вашего скита и укрепит всю вашу и братью, и паству в вере и во всех христианских добродетелях. Помоги, Господи, спасибо за добрые слова, пусть это ваши слова будут Богу в уши, как он нам скажет.
Слава тебе, Боже, слава тебе. Прошу. Слава Ісусу. Слава навіть. Хто тут керівник доводянця? Там. Ого, я там, да. Це хіба ойця, це Габріел. To wiemy, ale tutaj coś mamy pomagać. Co tu trzeba pomóc? Dla pani co pomóc moje. Co tu może będziemy wozić te deski? O, pani da radę. Damy radę. Siostra Maria. Siostra Maria. Ну как вы там подвижники наши? Ну что? Так держать, трудиться, конечно, во славу Божию для того места. Спасибо, что приехали, потрудились и трудитесь, что дальше. Про нами забачу, что 800 почти метров. Я запрошаю всех. Я всех запрошаю, чтобы потрудились, помогали, поддерживали. Дорогу до пощеки разрабили, как люди могли ходить. Ну як там в воді стоїться? Нормально, ні? Значить, не повім, що тепло, але не примикаю гумі. Не примикальні бути. Гумофільці. Добра реклама бутов. Значить, ради пані Мирослава тягнути ту тачку з досками? То тільки забава на так швидкі місце, ойчунку. Так, да, молодець, хорошо, здорово. То тільки забава. Викину тебе. Ту, Аню. Обед! Давайте, руки мыть, все готовится к обеду. Алёша! Обед уже! Помыли руки, там все, там есть плин. Ручники вытирать, руки, все есть. Давайте, Алексей, не дремать там, господа офицеры армии Христусовой. Сестра Лена, треба було паперку принести до зуби вкинуть. Так, передавать дальше. Чувствуй, не все. Давай. Не гарячий, зуба гаряча, все аккуратно. Так. Христе Боже, благослови ясти пяти рабом Твоим, яко святыйся, всегда ныне и пресны во веки веков. Аминь. Ангел за трапезой смачного. Приятного аппетита. Смачно есть. Всего доброго вам. Кто не защил до стола, защадье после. Вас. Я так сам буду лучше, где там лихо. Сунь-то там дали на середине. Цару небесный, утешителю души, истины и живи здесь, вся исполнение сокровища благих жизнеподателей. Приди вселися в ней, и очисти на всякие скверны, и спаси блаже души наши. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, ныне пресвятый, на веки веков. Аминь. Боже вечный и Цару всякого сознания, сподоби меня даже, в счастье исподобитеся, прости мне грехи, я же сотворив, всей день делом, словом, умышлением. Варим 20 пара литров зупы.
а потом раздавали людей, которые нам помогают здесь, в вёске, живут самотные. Кавалеры самотные, так званые удовцы, которые остались сами уже жить, которые себе не варят зубов. Мы их почастуем этой зубой. И раздаву по слоикам, литровым, двухлитровым, трехлитровым. Все раздаму. Эта зуба сегодня разъедется вся. Что скушаем, а что раздаму. Чтобы зуба была более эссенциональна, просто мучим. Ого, бачите его. Ого, давай. Ты можешь, ты мощнейший от меня. Ого. Ты же слабая. А попробуй еще раз. Ты можешь мощнейший. Я без... Давай. Значит, рады ты. А можем мы так сделаем, так, по-мужицки. И теперь... Ага. Не идет. О, пошло. Попробуем так само смак. Чи варто дать это все воду? Варто. Тут штабух з нашей виспи. Тут народ нас собирает там, робить притвори для нас з нашей, з нашого острова. Господи помилуй. Кидали лук, цибулю. Короче, это все. Яйца. Последний уже раз. Потому что уже больше у нас не будет яиц до Пасхи. Поэтому вот у нас теперь сплошная седмица. Мы, конечно, радостно можем вкусить еще яичко, сыр вкусить. Вот так, как на скиту, как подобает. А после уже останется у нас все без яичек, без сыра, без масла. Все будет хлеб и вода и варву. В Киеве-то в чем? Вот так. И что сейчас, Георгий, где ты ешь? Видите? Искушение, прямо искушение. Вот наиновшая коморка, значит, виднейшего, что в ней электроники не действует, не працует нормально. Сейчас, Георгий. Алло. Это бесовское искушение. Не бойся. Слава Иисусу Христу. О, радость наша, Георгий. Бог благословит тебе, наше солнышко земли и Гайновской и земли Одринской. Молодец, спасибо, что приехал ты. Спасибо. Так что, тебе отец твой на месте благословен на сколько дней? Ну, так, до субботы, вовсе. Слава тебе, Боже, слава тебе. Крестимся, благодарим Богу, троичному, чтобы Бог благословил тебе прибыть до нас и помогать здесь. Поклониться иконам. Хорошо, молодец. Бог тебе благословит, радость наша. Храни Господи. Как здоровье ваше. Ну, супер экстра. Супер экстра. Ну, супер экстра. Как в жизни всегда бывает, да, супер экстра, да. Все. Да ждет тебя труд большой, да, радость наша. Кладку отснеживать. Да, да, хорошо. С паном Павлом. Да. Лопаты есть? Лопаты у нас есть. Да. Все у нас есть здесь. Также да. Трудись, по славу Божию. Хорошо, на спасение своей души. А какие-то убрания бы я такое... Обязательно. Есть, убрания, да. Все готово, да. Здесь. Здесь ждет все. Да. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешным. Ваш отец Георгий, вот эта молитва нашего сердца, молитва Иисусова, она нам, как монахам, помогает, чтобы мы могли жить аккуратно, чтобы мы могли действовать, чтобы мы могли просто наши трудности, которые переживаем, как-то преодолеть. 5 лет тому назад мы первый раз с тобой приехали. Помнишь, под дубами? Ну, да. Видишь, были под дубами с тобой. Тоже зимой. И тоже зимой. Трескучие морозы, да, были. Да. Стояли, робили с дымки себе все. Аккуратно. И теперь вот 5 лет прошло, а мы тебе идем поклаться уже теперь. Видишь, как Бог нас, грешников, милует. Дай Бог, да, что мы, конечно, остались уже навсегда уже вместе.
здесь, на этом болоте. Мы должны зайти до пана Иоанна Кулеши, завести ему слоик зупы, альбо два слоика занесем зупы, почастовать его, угощить его рада, как все было. Для пана Андрея, который всегда по жвир нам провозит, помогая. Все, провести зупы для него так само. Так и так угостить их, чтобы они знали, что мы, конечно, мы братья и... Заботимся о них. О, правильно. Давай, Холос, хоть тебе, хоть, Нами, хоть. Хоть, собака, хоть, добрая собака ты наша, хоть. Добрая собака ты. Хоть сюда, добрая собака, добрая. А пан Андрей где? У хачи? О, витаю пан Андрея. Да мы пришли за спитя до вас, конечно, вот поделиться радостями нашими. Конечно, принесли для вас зупы на сестчины. Спасибо. Наши квартиры поделиться. Вы всегда нас любите, подтримывайте, нас поддерживайте. А мы вас любим, а мы вас любим. Идем до хаты, запрошайте нас. Прошу вас. Давайте заходим до хаты. Мир дому всему святому. И ходящим Богу. Господи, Господи. Даже запаливайте святло, пане Андрей. Даже мы тут и зараз... Сейчас Георгий, ты выставил все. Хочу вам подяковать за то, что вы нам помогаете, поддерживаете нас. И так забедало вперед и дальше. Хорошо, всего хай хорошего. Храни Господь. Вот всего хорошего. Сейчас Георгий, все, приветствуется. А видите, и отец Андрей на местном супруском монастыре благословил отцу Георгию приехать. Отведать нас. Но субботы воншне. Даже радость великая для нас. А может потом останется у нас навсегда. Дай его. Krzyż został sprofanowany i właśnie panowie wczoraj przynieśli ten krzyż, znaleźli go. Mój wielki ukłon w kierunku naszej policji z Hajnówki za ich operatywność. Krzyż został zerwany z pierwszej bramy wejścia na kładkę. Masę pszczół, które już wymarzły. Już wymarzły, one nie żyją. Masę pszczół jest. Tak, praktycznie z każdego ula, prawda? Tak, do wpół do drugiej, dzisiaj nad ranem, były prace właśnie, żeby ratować to, co się da uratować właśnie z tych rodzin pszczelich. One już są na wymarciu. Tak. One już powinny spać, tak? One spokojnie. One mnie nie ugryzły, one są kochane, moje pszczoły kochane. Proszę zwróć uwagę, ile tych pszczół jest. One już umierają. Proszę bardzo, ile? Proszę bardzo, ile o nich wyszło? One czują duch i zapach człowieka. One szanują swego gospodarza. One wychodzą na spotkanie. Może ostatnie. Pan Bóg wie najlepiej, kto mógł uczynić właśnie to zło, które zostało dokonane. Natomiast uważam prywatnie, że to było działanie na zamówienie. Dlatego, że od 3 lat to, co obserwuję, kolejne systematyczne włamania tutaj, próby niszczenia mienia społecznego, mienia cerkiewnego. To są źli ludzie. Ubolewam nad stanem i będę się modlił, żeby Pan Bóg takich ludzi opamiętywał, żeby oni odnaleźli swoją drogę do Chrystusa, do zbawienia. Thank you.
Приветствую, пане Сауте, за доброго здоровечка, за то, что прибыли, за Чечев, помогайте там. Помогаем. Помалу? Не хану Чеха с танком. Чимайся трошки, чимайся. Да, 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 nie tylko żywem samym chlebem i zupą, ale jeszcze trzeba i duchowe jakieś potrzeby. Dawaj, macie chrzew, kinem się jeło troszkę, siedzi, bo zaraz prywadzą jeszcze raz. Daj, daj, na tamtą stronę. 50 osób i więcej zbierajecie tutaj dziennie i też trzeba i obiad jakiś się posiłek im zapewnić i tym ludziom. Kobietek mnóstwo i starsi ludzie, że naprawdę prawie na co dzień tutaj poświęcają też. My to jesteśmy, że tam taki dalszy przyjeżdżałem raz tam na jakiś czas. Zadowolony bardzo, bardzo, bo każu takiego czegoś to mało daje. I ludzie jedą z tych wiosek i dzwonią, pytają, kiedy odprawa, kiedy przyjechać. Jak mają chęć sobie i każą, że tak czują się tu dobrze w takim miejscu. Naprawdę, że tu też dobrze, że takie coś stało się. Kazali, że kiedyś koniec świata od rynka. A to jednak ten świat rozwiązał się. My budujemy dużo na Podhalu, czy też budujemy dużo tam nie, okolice Warszawy, pod Warszawą, te kaczmy różne takie, nie? Teraz właśnie dużo w modę, te domy weselne wchodzą, to też się buduje właśnie z drewna. Nie? Także cerkwia jest tu. No, na razie pierwszy raz budujemy. A tam jeszcze zmienił? No to jest taki właśnie projekt zrobiony właśnie pod to, żeby to pasowało i jako cerkiew, i jako dom z bali, nie? Żeby to ładnie harmonijnie było, nie jakieś wywijasy straszne. To może siedzieć i ponad 200 lat. No Sochołowie, koło Zakopanego jest domy po 150 lat i no oni szorują, nie? Myją. Co dwa lata, co rok jest odnawiany. Wszystko te gospodynie szorują szczotami, także bielutkie drzewo jest. Domy mają po 100 lat. 3, 4, hop! Cerkwia będzie piękna. Jak to gadają w górach? Pięknie będzie, panie, jak się skończy. Мы уже привыкли до стаканной, до подрастника уже знаешь, что ты ходишь же такие, всякий человек, который в подрастник ходит. Ну так, мы уже привыкли. Первый раз, первый рок, то они трохи так кидались, а уже теперь не кидается спокойно. Без пчелу бы им брали, так? Без пчелу. Ну, właśnie, да, выбирали меды. Чтобы они не плывали в меде. Куда хаваться? Да. Хаваться, куда вам тут и куда? Куда? О, хаваться, да. Хаваться. Да. И все выпускать? Так, бухайте. Трасенешь? Так. Ну, что вы спокойнее. Не волнуйтесь. Вы нам потрудились. Мы вам благодарны. A matki nie strasieniasz? Matka na dole. Matka na... A, tak, masz rację. To tak, bo to dostawka. Maldur tu ma stopień.
I вот так час вибрали рамку. Склепа споживчих не тільки в медярних різних можна купити мед різними добавками. І що ти на це думаєш? Но, с песками разными, с нащенными разными, с кветками. Есть такие фаховцы, которые потрафят сделать мед с цукру и лабораторным не выкрыть. Чили мед без меду? Мед без меду с цукру. Бачите? Речь полагает на том, как кілька раз отбировать и подавать с поворотом на пшел, так как цукор. То есть сам кілька раз, и они, как уже пшели перепучат про свои гручолы, так. То робить ще м'єд просто лабораторно, не викриєш, то вони зафалшовані. Бачите. А з такими іншими різними смаками. Так, подроблені, подроблені. Так, то там барвніки стосують і... Так. Ну, стати, різні смаки виходять тоді. Перший раз такі трошки будемо відбіровувати. Малі обороти. Як перелажемо на другу сторону, то вже тоді більше буде, більше можна. Буде, бо як і зараз вельми обчинжені пластри медом, ага. Сіла середкова може повиламувати. А, що ти бачиш, чи невеликі оброки? Так, щегульні, як дівічі пластри є, то тоді... Ну, вже, видать, трохи стікає м'єд. То що, ще мацніше хватить? Вже... Хватить. Пар трохи прогамуємо. Пальцю садити не варто. Ні. Може статися без пальця. Ну, попробуємо пальцем поки. Як в старину, коли в древності так було, пробували дегустацію м'єду. Ну, супер, красота. Як? Солодкий. Солодкий, липовий. І такий з жолом таких. З жолом і з липою. Ну. Острий. Ну. Красота, слава Богу. За то, що Господь благословив. Мосно солодкий. Пчели. Так. Як мед. Колись, ще перед війною, то щороку ходили, обходили на Бориса і Глеба, святили поля. А послі то одновилося, може, кільканадцять літ тому назад. Почали помалу ворочатись до традиції, йдуть кругом вioski, поля, святять, моляться, і послі через вioску ще проходять з іконою, з хоругвами. Ну ти кінця, дивіться. Премудрость просим, услышим из этого Евангелия мир всем. От Матфея святого Евангелия чтение. Слава тебе, Господи, слава тебе. Вон мем, рече Господь, просите и дастся вам, ищите, обращайте, толците, отверзится вам. Всяк вопрося и приемлет, ищай, обретает, и толкущим отверзится. Слава тебе, Господи, слава тебе. Помилуй нас, Боже, повелиться милостью Твоей, молитесь, услыши, помилуй. Господи, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святые страстотверцы Борисе и Глебе, молите Бога о нас, грешных. Целуйте. Бог благословит вас, целуйте. Так. Молится о Сыне, Святого Духа. Если батюшка подтримывает эту традицию и намовляет людей, то еще обновляется, але... Що ж, така вioska, у нас і так немного було господарів, було хіба колись 45, щось, чи кілька господарів. А тепер мало хто залишився, переважно по одному в хаті, або й пустої хати стоять, емериці, ренчисті. Премудрість просив, услышим святого Євангелія, мир всім. Вон мєм,
Вера, чи Господь просите и даст вам, и шите, и брашите, то цить отверзится вам. Всяк бо прося и приемлет, и шай обретает, и толкущему отверзится. Слава тебе, Господи, слава тебе. Помил нас, Боже, повелите милости твоим, молимся, услыши, помилуй. Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Запрошую сюда. Присаживайтесь. На веки не спутаны. Прошу бардзо. Сестра, przejdzie, спочни. Прошу бардзо. Co dobrego siostro sprowadza? Czy mogę służyć? Wszystko woli, wszystko. Taka chora i głowa, i cukrzycy mam dużo. I którego stopnia cukrzyca jest? Zaszczyki dwa razy przyjmuję. Ale pani jest na tabletkach czy na insulinie? Na insulinie. Na insulinie. Ile razy dziennie insulina? Dwa razy. Tak. Jakie dawki insuliny są? 38, tak. 9 biorę, a rano, a wieczorem 27. I jak długo już to właśnie cierpienie, jeżeli chodzi o cukrzycę? Ludzie, już tak brzuch skłuty, że nie ma gdzie kłuć granatowy w ogóle. Czyli to coś będziemy mogli pomóc w sprawie właśnie. I jeszcze... W ogóle jestem chora i macicę mam chore i wszystko chore. I nogi mam okropne, mam nogi. W ogóle nie mam, mam zatory w nogach i krążenia nie mam. Ale pani ma kontakt z lekarzem, z naczyniowcem, to, z kardiologiem? Tak, ja przyjmuję tabletki, bo już chodziła i prywatnie wszędzie i lekarz powiada, że nie ma żadnego leczenia. Tak. Nie ma. To, co jest możliwe w materii ziół jako lekarstwa pomocniczego przy tych lekach, które pani przyjmuje według lekarzy prowadzących panią, ja pani wypiszę ten zestaw właśnie ziół, które będzie obejmował właśnie, to będą leki ziołowe przeciwbólowe, działanie przeciwzapalne, jeżeli chodzi o kończyny dolne. Proszę bardzo, proszę bardzo. Ja katoliczka. Tak, mieszkam aż za Białymstokiem. Moja bratowa tutaj była i dla mnie przekazała, żeby ja jechała. Mówi, zobaczysz, że będziesz zdrowy. Oni tak są wszyscy modlący, że może u nas to tak się nie modlą, jak tu. My nazbieramy tych ziołów. To tak wierzbówka. A to wierzbówka. Ona podobna jest z rodziny wierzbownicy, która służy dla na morskie takie problemy, na prostatę, drugie. To jest te same rodziny i ona teraz, koniecznie, jest miododajna. Zobacz, pszczoły siedzą tutaj, nie? No jest. Pszczoły, tak. Ona jest miododajną rośliną, łąkową, ale my musimy zabierać ich, żeby nam do bukietów naszych, do naszych wasonów, które zrobią suszu, że byli bardzo dekoracyjne pod światło Antoni Fiedosi i Wupiczerski. Teraz dwa będziemy zbierać. Ścinajem. O, widzisz? Zobacz. I te liście dolne, je trzeba ich pobrywać będzie. O tak. O, jedną i drugą. Takie dobre egzemplarze, takie ładne. A te o takie o, obrosty możemy ich zostawić tutaj. I będziemy zbierać ich. Zobacz, kolko, jaka krasota. Посмотри, побач, як красиво, як много їх тут є, цих рослин. А до хребати це надавалося? Ні. Ні? Безсмакова? Я на тільки на засаді такої, що є декораційна і є погляд з натури міододайна.
Zobacz kulko pszczoł, zobacz chmiel, wiesz, siedzi. O, bacz. O, chmieli wielu kapustnik, te motylki się sadziacze. Znaczy, a to jest koński szczawiej. Kiedy jest taki problem, czy żołądkowie i oni pracę jeli, czy to zahamować procesy takie, często odwiedzania toaletą. To wot to nasuszyca i koniecznie wot to tak samo bardzo dobre. Róży dzikie. Mimo późnej pary, jedno się taki kwiecie. A to, że mamy owoce. O, zaraz, o. Mam już owoce. I bardzo dobre owoce jest na, jako witaminozujące we wszystkich składach mieszanek ziołowych na różne schorzenia, te bardziej przeziębienia, jakieś takie po prostu sprawy, jakie jest z korzeń górnych, dolnych dróg oddechowych. O, to jest bardzo, to jest jedalne, pożywne, witaminizujące i to jest witamina C, źródło witamin. Jeżeli chodzi o witaminę C. I można zrobić czaj sobie. W tym roku zabieram u siebie tak samo. Na suszym i będziemy mieli po prostu tych tak zwanych herbatek, które będą dla ludzi podają, będzie róża dzika jako składnik. O. O, także będziemy pozbieram trochę róży dzikiej. Zobacz, nawet kozaki lazią. Widzisz? Zobacz, żuki. Nakrajedzą. Żuki. Widzisz? Tak samo wszystko stworzenie, wszystko ratuje się, ponieważ to przybliża się czas już koniecznie zimy, czas osieni głębokiej i wszystko ratuje się. Jeszcze korzystaje z natury to, co jeszcze natura daje. Wszystko korzystaje się. Jeżeli zachoczysz jeszcze больше poznać na temat zbioru ziołów, zastosowania, jeżeli chodzi o recepturę, jeżeli chodzi po prostu o te składy, takie, które powinny być, to wot tę książkę sobie przeczytajesz. I tam, będziesz... tam są gotowe recepty? Tak, tam są gotowe recepty. I uznasz, kiedy zbierać, jak suszyć te zioła, bo tak. I wot masz recept, na przykład anemia, astma oskrzelowa, dychawica oskrzelowa, prawda, gruźlica płuc, bo takie tutaj na białaczku masz, na anemiu, masz choroby mięśni i stawów, tak samo, bo tak goście przewlekły, rwakul, szowe drugie. Wot tak akuratno powiązać się, widzisz, także bierz mi w prawo, może kiedyś czasem zastąpisz mnie, będziesz tak samo zielarzem zbierać, będziesz na Podlasiu Boże, naszym, tak, zbierać bierz zioło. Także zawsze tak jest, że ktoś pośle siebie powinien stawić jakiegoś uczennika, który robotałby z nim razem. O, także się opradnamy jeszcze. Твоего, яко спаса родила, неси душ наших, спасай нас, Пресвятая Богородица, храни нас. Отец Гавриил, икона та приехала тысячи километров, святого Афона, чтобы
pomagać tutaj ludziom, żeby wszystkie prośby, które proszą do najświętszych naszych Bogorodzicy, żeby ona im dała to, co oni sobie życzą. Ісусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешних. Господи Ісусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешних. Отець, чи дійсно нема проблем бути пустельником в Скітові? Значить так, я вам скажу, що я мав останньо трьох кандидатів до новіціату. Один з них витримав 6 годин, другий з них витримав ночь одну проспав і половину четвертої був вже спакований, вже від'їжджав. А третій з них, звісно, проночував 2 ночі і вже на третій ранок, а половину шостої вже був спакований і від'їжджав, звісно, до Білостоку. Яка причина? Я їх питався, і трьох були одногласні. В чому лежить причина, що не можуть витримати? Сказали так, єдиномисленники втроєм, що забуйча тиша. Просто чоловік, який користує з мас-медіїв і живе тими мас-медіями інформаціями, він не може витримати в такій тишині. Далі мені запиталися, а постіль є? Я говорю, у нас 2 коці під себе, 2 коці під голову і 2 коці на себе. Якщо ти хочеш жити монахом тут бути, от так і живі. А якщо тобі не подобається, шукай друге місце. Іди до мами. У мами буде подушка, буде ковдра, і буде пірина, все у мами буде. А тут і немає.